Всем привет, это Раши вот. Сегодня мы у Челентано, в Конкорде, и... Я получила паспорт. А, но внутри я не буду ее показывать, потому что... Давай открывай, я... показывай, нормально, а нормально. Показывай, классная фотка. Нет, она тупая. Там классная фотка, показывай, Олли. Вот Я не хочу показывать. Просто покажи, его не будет видно. Романтилинка Украины, нет. Все, нет. Да, и мы, короче, сегодня тут сидим. Мы гуляем. Да, в больницы. Эрин была в больнице, поэтому школа не ходила. Я просто прокосила. Ну как прокосила. Родители знают, что сегодня праздник, так что... Да. да. Мы наконец-то купили кресты. Да. И футбол. Так. А, футболка такая крутая. А сейчас мы будем. А... Иди в будке, в будке. Где моментальные фото делаются. И мы а, покушали только что. Вот, и, ну, Ночка попить. мы, короче, гуляем, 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 этот раз, Алена, ты выложишь видео. Да, и я выложу это видео. Потому что зрители хотят наше видео. Да, извините, это я все не выложила. Они хотят. Э, вот. Да, мы выложим Здесь обязательно на ю. Никита, Никиты, да, ну, ладно, как мы на Киевском были, ладно, ты говоришь, что так вот. Но, вот, день рождения Никиты, а, и еще как Пасха была, и мы были в подземном Переходе, что там вы... выставка а, там, да, там, да. Пасхи... Мы выложим, извини, просто забыли. Ну, там, я, бы, да, знаешь э что? Ты, если что, вы ну, просто можешь их не подписывать, а просто закрутить, и все. Э а все я сделаю, там подпишу и, и так далее. Но да, так что, что людишки, а Оли с, как... с паспортом. С паспортом меня. Да, так что... Всем нашим зрителям привет, те, которые нас смотрят. Да. Всем привет. А там еще девочка. Девочка Но ходит с тунельчиками. Да, Куда у нее тунельчики в ушах и много строжек в ушах. И пирсинг здесь. А, Няша. Что, кто? Ты? Я? В такой момент запечатлел, так что. Это видел? Да. <решит> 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 Ладно, тогда всем пока, трошки. А, пока